Начинаем пилотный проект, который тоже очень важен для безопасности наших граждан и для безопасности а, на, не только на международных артериях, но и только и в городах тоже. Что это значит? Пилотный проект предусматривает, предусматривает изучить все направления, технические направления, которые будут во время видеофиксации. Первое – это камера, которая будет установлена в несколько… Пилотные камеры, которые будут установлены в нескольких местах в Киеве и на трассах – это «РАЗ». Второе, как будет обеспечивать технические вот эти все а, направления, куда заходит информация, как попадает информация. Потом а, наша база как разрабатывает, обрабатывает информацию и сколько правонарушений мы получим, например, в течение суток. Да, это тоже важно. А после пилотного проекта, после того, как мы изучим все технические направления, после этого мы решим, как продвигается еще наша концепция? Вы знаете, есть несколько бюрократических моментов, которые мы должны обойти, и надеемся, что до конца года у нас вот основные все международные артерии и города будут перекрыты. После этого, как только мы получим уже лицензии, получим уже как бы будем понимать все технические параметры, после этого мы запустим тендер это будет тендер международного значения, фирма или как бы консультативная компания, которая будет абсолютно на прозрачных, на прозрачную основу изучать всех тех фирм и международных компаний тоже, потому что мы получаем очень много запросов. Если они будут готовы, например, до конца года, чтобы обрабатывать всю страну, например, да, с, министерством, с Министерством инфраструктуры, какая будет цена, какие будет, какая будет, например, вот участие тоже местных управлений. Это, это очень важно. Важно. так что э, надеемся, что вот этот пилотный проект, который мы сегодня запускаем, это очень важное направление видеофиксации, нам даст возможность до конца разработать всю концепцию видеофиксации и обеспечению безопасности наших э, городов и международных трасс и трасс национального уровня. После того, как у нас будет принято решение, как мы и какие камеры мы включаем в эту систему, э, международный финансовый Инвестиционный банк, я думаю, мы пригласим один из крупнейших в мире, для того, чтобы он нам подобрал инвесторов для этого проекта. Это проект на многие миллиарды долларов по всей стране. И сегодня мы акцентируем внимание на этом пилотном запуске, потому что это не только для нас работа и ответственность, это ответственность для каждого из граждан Украины, кто ездит за рулем, немножко приучаться к другому уровню дисциплины и самоконтроля. Потому что интересный факт, вот сегодня с утра начали работать эти наши тестовые камеры, угу. за 6 часов мы имеем такое количество нарушений, которое эквивалентно 3 миллионам гривен в государственный бюджет. 8 тысяч. То есть это, это очень много. И я думаю, что тут каждому нужно думать еще и об ответственности. Когда мы говорим о европейском уровне культуры на дорогах, то это еще и самодисциплина. У даному приміщенні ми маємо 15 обладнаних місць операторів, які підключені до інформаційної підсистеми Національної поліції, а також до бази даних міст сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. На даний час на робочі місця операторів і на цю систему поступає інформація з двох точок, одна з яких розташована в місті Києві за адресою вулиця Олени та Ліги, 61. А також в місті Одеса на трасі Одеса-Київ. Тобто фактично працює на даний час три комплекси, з яких поступає сюди інформація. Як ви бачите, кожному оператору на його робоче місце виводиться інформація щодо з ознаками порушення в сфері безпеки дорожнього руху, тобто порушення транспортним засобом. безпосреднего аудиема скоростного режима. Здесь операторы, которые принимают непосредственно сигнал, вот у девушки, например, часть трассы, часть автомобиля, там вы видите, фиксация он идет с номерами автомобилей, которые происходят, номерных знаков. И сейчас мы пока включили ситуацию только касаемо нарушения скоростного режима. Идеальная ситуация, когда будет работать не три камеры, а три тысячи камер или пять тысяч камер. Мы обсчитываем сейчас эту цифру по всей Украине. Идеальная ситуация, когда будет контролироваться не только скорость, но и нарушение, например, пересечения двойной сплошной линии, и, и запрещенные повороты и так дальше. И так дальше. Вот это тот уровень контроля, который предполагается для э, национальной полиции Он на всех дорогах Украины и в городах, согласно закону о дорожном рухе, который мы приняли. Э, Верховный Ради. Все камеры, которые вы сейчас видите, да, они очень хорошо вычисляют на мирные знаки. Так что камеры, которые будут установлены по видеофиксации и автофиксации, это будут камеры высокой резолюции, так называемые, которые по современным стандартам видят и номерные знаки, и все правонарушения, которые есть. Я хочу пока повториться, что мы пока вот постановы не выносим, не протокол. Это административное правонарушение, это только пилотный проект, чтобы хорошо рассчитать все технические риски, которые могут существовать. Но очень надеемся, что уже с сентября мы уже начнем, как бы вот, наши граждане, к сожалению, те, которые нарушают Правила дорожного вони отримають перше увідомлення об этом. Нам відображається на екрані фотографія з порушенням правил дорожнього гротарсти, які фіксує швидкість. Перевищена швидкість допустима на 1 кілометр. На 21, допустимо, 60, 21, але є 20 кілометрів, які ще допускаються. За, за рахунок Неточності приладів там. Всього -всього. Ми слідкуємо, щоб номера співпадали з номерами на зображення, а також на, інформаційному, на інформаційній панелі, скажемо так, і марка, щоб співпадав. Потім я складаю постанову, заповнюю свої дані, дані водія вже вбиті в базі НАІС. дані освічуються, я звіряю, що все правильно и складаю постанову.